Еще один дебют фестиваля, мы продолжаем. Дебютант фестиваля, который последние два года достаточно успешно играл в открытом турнире Украинской лиги КВН и одновременно является чемпионом Минской Евролиги. Евролиги в Минске, в которой, кстати, играют и рижские КВНщики, тоже не безуспешно. Итак, команда, которая называется ЧП, приехала она из Минска. На сцене ансамбль песни и пляски военно-морского флота Республики Беларусь. Эй! Ишь! Выступает! Вокальный секс! Дед! Дед! Секс, дед! Вокальный! Спасибо, мичман! Итак, на сцене выступает вокальный я с композицией «Эники, бэники, ели вареники, ведь моряка хлебом не корми, дай поесть». Зато какое у нас на флоте меню! Эники, бэники, ели вареники, драники, финики, кексы и пряники, пышки и плюшки, и всякие пончики, клёцки, торты, пастилу и батончики, перец, салаты, томаты, картошку, капусту, горчицу, грибы и окрошку, редьку, мацу, майонез и котлеты, яйца, свеклу, бешбармак и рулеты, сало, горошек, укроп и ватрушки, бананы, кокосы, морковь и петрушку, масло, шашлык, артишоки, грудинку, лук, суп, помидоры, бобы и тортинки, блины, мармелад, творог, пиво, тушенку, кофе, печенье, сметану, сгущенку, яблоки, рыбу, какао, солянку, желе, черемшу, колбасу, запеканку, креветки, лимоны, орехи и сливы, варенье, хлеб черный, хлеб белый, подливы, сахар, омаров, печенку, конфеты, сыр, уксус, лангустов, вино, чай, паштеты, соль, чипсы, пирожные, рис, отбивные, соломку, коньяк, языки заливные, дыни, филе, чебуреки, лангеты, манку, перловку, икру, винегреты, зразы, сосиски, чеснок, антрикоты, хрен, шоколад, макароны и шпроты, зельц, кабачки, беляши, цибелины, персики, щавельцы, цыплят и маслины, киви, селедку, свинину, крыжовник, устрицы, тыквы, гранаты, шиповник, крем, трюфелява, плесушки и брюкву, баранину, гренки, смородину, клюкву, крабов, компот, ветчину, огурцы, кефир, минералку, кизил, голубцы, чернику, пюре, патиссоны, клубнику, патоку, шпарки и землянику, ревень, изюм, фрикадельки, халву, плов и сосы, шпинат, айву, спагетти, миндаль, мед, галушки, рамштексы, ростбиф и манты, фасоли, бифштексы, репу, редиску, харчо, чихахбили. Слегка закусили и снова налили. Как известно, моряки не плавают, моряки ходят. И поэтому больше всего они любят землю. И моряку что песни петь, что копать, одно и то же. Ну-ка, ребятки, взяли лопатки в руки и покажите, как вы умеете работать. А чей это у тебя со звуком, а? Ну так, лопата-то совковая. Носилочки чуть погромче. Ну что, поехали? Thank you.
белорусские моряки. И это не важно, что у нас в Белоруссии нету моря. Зато оно есть в Латвии. Ну что, латыши, прокопали!